Та женщина, что мне была мила, жила когда-то в этой деревеньке. Тропа к озерной пристани вела, к гнилым мосткам на шаткие ступеньки. Название этой дальней деревушки, быть может, знали жители одни. Холодный ветер приносил с опушки землистый запах в пасмурные дни. Такой порой росли его порывы. Деревья в роще наклонялись вниз, в грязи разжиженной дождями нивы захлебывался зеленевший рис. Без близкого участия подруги, которая в те годы там жила, наверное, не знал бы я в округе ни озера, ни рощи, ни села. Она меня водила к храму Шивы, тонувшему в густой лесной тени. Благодаря знакомству с ней я живо запомнил деревенские плетни. Я б озера не знал, но эту заводь она переплывала поперек. Она любила в этом месте плавать, в песке следы ее проворных ног. Поддерживая на плечах кувшины, плелись крестьянки с озера с водой. С ней у дверей здоровались мужчины, когда шли мимо с поля слободой. Она жила в окраинной слободке, как мало изменилось все вокруг. Под свежим ветром парусные лодки, как встарь, скользят по озеру на юг. Крестьяне ждут на берегу парома и обсуждают сельские дела. Мне переправа не была б знакома, когда б она здесь рядом не жила.